Ох, и непростые отношения у нашей Селесты с дельфинами. В то время как остальные наши ластоногие с дельфинами дружат и с радостью с ними купаются, Селесту приближение любого из наших дельфинов, мягко говоря, выводит из себя. Дельфины же, в свою очередь, абсолютно не понимают, чем заслужили такую нелюбовь, и всячески пытаются наладить отношения с нашей неприступной дамой. Ну а мы, в свою очередь, продолжаем надеяться, что вся эта история закончится миром и дружбой.